За ремень по утренней росе. Мы пели песню у костра, как был на запад дан приказ, и на Чапаева в кино ходили в сотый раз. Потом война, беда, какой страшнее нет, в дыму, в крови, в поту, в слезах, и все 17 лет. За парту сели, снова сели мы, когда пришли с войны, гордились тем, что для страны солдаты вновь нужны. Уж 20 лет прошло с тех пор, как люди поклялись, что будем верно им служить, за что бы ни взялись. И вдруг пришел однажды день, ведь время все таран, давай на стен свое фото, теперь ты ветеран. И все ж я принес я тот портрет и отдал его в правком. А здесь висят все старики, заметит кто мельком. Окинув свой нелегкий путь, я к детству памятью лечу, и только старостью своей быть славным не хочу. Ну и еще маленькое такое стихотворение. Я должен сказать, что войну в Сталинградской битве я принял после окончания Саратовского училища связи. Получил я должность начальник связи пехотного батальона а потом были переформировки такие, и всю войну я прошел в 5-й гвардейской сталинградской дивизии. Пушки, в основном артиллерия. И вот такой маленький стишок. Есть имя женское, оно вобрало нось и старину седую. И в песне, что врывается в окно, я вижу всю страну большую. Катюша, русские поля, и степная ширь родных просторов, в косынке красной у руля, в пылу страды и в гуле яростным моторов. Катюша, серые глаза, тепло покатых плеч, почт полевые адреса и боль коротких встреч. Но для меня, Катюша, бой, восторг борьбы, короткий миг порыва и праздник силы огневой дивизии прорыва. У нас дивизия была прорыва резерва главного командования. Ну, все.